костер, камин. Создай себя сам. С наше кострище вбиваем 2 кола, берем рогатки для подпорок, чтобы они держались. Вставляем, упираем. Вот, берем 2 таких довольно крупных полена, укладываем по краям вдоль. Вот на эти стенки укладываем вот эти наши, собственно, остальные. Значит, в каком формате работает этот костер? Значит, отсюда подувает наш кислород, пламя там горит, загорается, собственно, вот эти дрова, они когда выгорают, падают вниз, становятся угольками, и, собственно, это за счет центра тяжести спускается. В таком формате камин работает, печка. Довольно хорошо и долго горит, то есть можно нарезать на всю ночь, да, и подкладывать, там проснулся, подложил 2-3, а можно вообще длинные сделать, длинные вот эти направляющие, да, 2 кола, и можно выставить такую вообще большую стенку, которая, собственно, будет гореть. Давайте сейчас, у меня там угли, я сейчас их просто раздую. Создай себя сам.